Добрый вечер, друзья. Я с собой взяла уже половину малышиков. Ходят, гуляют с мамками. Сейчас вот этих надо чуть-чуть подогнать. Вон там малышики лежат. Сейчас увеличу, покажу. Вон они. Два малышика. А козы мои, как обычно, вон там лазят. Задолбали уже, вот правда. Уже так надоели эти козы. Ужас. Сколько бы ни отгоняла, чуть отвлекусь на баранов, все. Они уже перелезли. Козлята, бегают сами по себе. Мама кричит, а они уходят. Вон они, две крохотулечки лежат. Кросочки мои маленькие. Мои крохотулечки. Что смотришь? Крохотулечки, да. Одна твоя, одно не знаю, что дитё. Вон они все ходят, гуляют. Вон еще крохотулька лежит. Вот она. Ну а вы, ребят, подписывайтесь, ставьте лайки и не забывайте про комментарии.